Всем привет! С вами я, Максим. И, и, у меня в гостях мои две сестрички. Э, первая. Лиза. Другая Мы сегодня будем такой челлендж. фу. Э, Мы типа такое видео. Будем с закрытыми глазами нарисовать портрет, например, Вики, Лизы или мой. Давайте начнем. Так, вы рисуете портрет чей-чей-чей, э, чей ты мой? Лиза. Ты Лиза мой? Да. Я рисую э, вот так я и нарисую вас двух портретов. Ага. Да. И это еще на перегонки и, и кто красивее. Угу. Только давайте не смотреть. Угу. Угу. Раз. Нет, только кто посмотрит? Кто очень не любит? Все. Ну, ладно, пять, пять, пять. Закройте так глаза. Блин, я уже начала. Нет, закрой глаза вот так. Раз, два. Стоп, кого я рисую? Того этого. С бровями. Двизь, Вика фирма. Вика дивилась, отличия. Малюй. Тихий обличчя, тільки обличчя. А -а -а. Вика перемалюває. Давай, малюй. Быстрей. Тихи обличчя, близько.

Ой, фу, тебе Нормально. Нормально. Вот так у нас получилось. Если вам понравилось наше такое видео, ставь палец вверх. Подписывайся на мой канал. Пиши в комментариях, какие видео хочешь дальше видеть от меня.